почему не всем подходит сыроедение. Хотелось как лучше, это называется получилось как всегда. Если у нас есть язвенный процесс в желудке, а он не всегда говорит болями, у нас желудок очень долго терпит, и у нас идут подслизистые вот эти язвочки, они не проявляются, но они у нас увеличивают лимфатические узлы поддиафрагмальные и дают чаще всего проявления сердечные, да? Вот наша дама смогла сыроедением позаниматься сколько времени? 2 месяца. 2 месяца, когда мы сырой клетчаткой потихонечку вот эту язвочку увеличивали, да? И закончилась все эта тема. У меня была тахикардия 125 с утра. 125 пульс с утра после вечерней еды сырой. Да, ну я и днем ела, а утром я просыпалась, у меня не было сил, меня шатало, и у меня был пульс 125 утром, хотя после сна. Как только переводим на переваренную пищу, в таком случае, лучше еще на измельченную, да, например, смузи, который мы готовим, на просто тушеные овощи, мы тогда убираем вот эту тему. Иногда вот эти приступы бывают основой вот этих вот атак панических, да? То есть ваше ощущение, желудок запускал вашу паническую атаку или голова? Ну, получалось, что пульс у меня был большой, я пугалась. И, соответственно, испуг, да, соответственно. То есть реакция, что сейчас сердце просто вылетит из груди, так пациенты говорят. Страх, спазм сосудов. И спазм сосудов уже нарушает еще и мозговой кровоток, давление начинает то повышаться, то понижаться. Поэтому мы говорим, если есть процессы изъязвления, то надо убрать обострение, надо зарубцевать язвочки, а потом пробовать сердцебиение. То есть не всем подходит сыроедение. Сыроедение подходит все-таки людям, в которых более-менее скомпенсированы язвенные процессы на слизистой желудочно-кишечного тракта. Да? Вот мы говорили о сыроедении. Что вы еще попробовали? Голодание. Голодание я пробовала до этого. Я просто через 2 дня не могла подняться с постели. У меня настолько... Почему не всем подходит голодание? Во-первых, оно должно быть обязательно под контролем как бы доктора. И тут вы сами решили просто не есть. Я глядя на маму, у нее очень все хорошо проходило. У мамы хорошо, а у вас нет. Да, опять, если у нас есть язвенный процесс на слизистой желудочно-кишечного тракта, то у нас язвочку это кто-то делает. Делает чаще всего простейшие, да? И вот эти вот изъязвления в желудке, они у нас на голод реагируют тем, что нарушается образование пепсина. Язвочки потеряла где тут у нас в желудке, да? Эти язвочки продолжают увеличиваться в размере. Поэтому вы поймали проблему и сыроедения, и голодания проблему, но это все поправляемые ситуации, приводите в порядок желудочно-кишечный тракт, убираете застой желчи, потом, говорю, экспериментируйте как хотите, голоданием или сыроедением. Но если вы в обострение попали, значит надо просто вернуться назад, вернуться к термической обработке продуктов, переварить это. Тут мы назначаем прайм-тест, чтобы подобрать продукты, восстанавливаем работу слизистой желудочно-кишечного тракта, и народ спокойно переходит на вегетарианство, на сыроедение. Но нет ни одного человека, у которого одинаковое состояние слизистой, да? Поэтому мы говорим, не знаем, подойдет ли вам сыроедение или голодание, нужно знать состояние желудочно-кишечного тракта. Консультацию гастроэнтеролог проводит и пишет все диагнозы. Если этих диагнозов много, и они связаны еще с эрозивным гастритом, наличием эрозии, конечно, мы с вами повременим, приведем в порядок желудочно-кишечный тракт. А потом, пожалуйста, пробуйте, что хотите.